поэт, краевед, журналист, член Союза писателей Москвы, художник, фотомастер, искусствовед, почетный гражданин Тавдинского городского округа. И это все об одном человеке, нашем земляке Валерии Ермолаеве, который 18 ноября в Тавдинской центральной библиотеке собрал на свой бенефис таких же неравнодушных и творческих людей. Он действительно творец своей судьбы непростой, но безумно интересной и необычной. Вот лишь один пример. Ну кто, скажите, из вас в детстве, чтобы повысить свою грамотность, решился бы переписать от руки целую книгу? А он это сделал. Я взял и Тимурову команду Гайдара всю переписал. Вот каждый вечер садился, несколько страниц там, просто переписывал. Вы не поверите, я в несколько раз грамотнее стал. Потому что когда ты пишешь грамотный текст, автоматом изучаешь, где запятые, как слова. С тех пор он не мыслит своей жизни без книг, которых и сам написал немало. Это и сборники стихов, и прозаические произведения, и серьезные краеведческие работы. Купить книги Ермолаева практически невозможно, даже несмотря на немалые тиражи. Вот и Тавдинский краеведческий словарь, вышедший в этом году, мгновенно стал раритетом. Да и как иначе? Такого энциклопедического издания о нашем городе еще не было. То есть энциклопедию я и не могу назвать, но это все-таки энциклопедическая книжка. Там все о городе, почти все. Кратко, четко, документировано. Если человеку биография дается, то, как правило, точные данные. И несмотря на то, что в приватных разговорах после выхода очередной своей книги Валерий Николаевич клянется, что она последняя, к счастью для нас, это не так. Вот и навстречу он порадовал собравшихся хорошей новостью. В декабре выходит сборник его избранных стихотворений. А еще нужно написать искусствоведческую работу по уральскому деревянному зодчеству, а еще... Да всего и не перечислишь. Он точно не успокоится, не в его это правилах. Недаром на импровизированной аллее звезд Валерий Ермолаев отмечен как самый успешный мужчина. А сладкая книга «Детство. Том 1» намек на то, что благодарные поклонники его творчества ждут от нашего талантливого земляка новых творческих достижений. Валерий Ермолаев, к сожалению, очень редко читает свои стихи, поэтому в качестве паскриптума предлагаю вам послушать в исполнении автора и его дочери Варвары несколько поэтических творений, а также премьеру песни. Он имел свои снасти, и лодку, и весла, и был я у него белобрысым матросом. Мы с ним рыбу ловили в речном затоне, только я был на редкость ужасный Соня. То под яска, то у оконя, рыбку за рыбкой он вытаскивал на берег с глупой улыбкой. Поправлял поплавок и свинцовое грузило, я таскал пескарей, они меньше трусили. Бубен солнца за сосны катился, огромен. Замыкали мы лодку у розовых бревен. Плюс цепочку он вешал за вырез тельняшки, и мы мяли устало прибрежную кашку. Его тихая мама, вдова тетя Маша, мне историю Ванину рассказала однажды. Ваня мой в 45-м на лесозаводе на штабелевке в 15 робил. Завалил его как-то этот штабель проклятый. Целый день разбирали, и вот глуповатый. Сколько сказок хороших останутся сказкой. И мой Ваня не встретит Василисы прекрасной. Его верный матрос подрастет и уедет, да подарок пришлет ему новенький бредень. Снежные развалы, снежные небеса, снегом запорошены спящие леса. Речка окольчужена, приуныла ель, мостик чуть поскрипывает, словно колыбель. Мост блестит присыпанный янтарною хвоей. По ветвям порхает птица-снегосей. Тихо и морозно тянется денек, лишь со сосновой ветки соскользнет снежок, да пушистый заяц пробежит тайком, и опять все тихо, и мир кругом. Дорога заставит транжирить о родине тихую грусть. Заманные русские шире запомнить нельзя наизусть. Увидишь неброский лесочек, откроется речка светло, как будто в письме между строчек почувствуешь чье-то тепло. Поля, перелески, селения, поляны, нетронутый бор, пейзажи родных повторения, как песни любимый повтор. В полях этих хочется сеять, на этих полянах косить, и можно о былях рассеять
у каждой былинки спросить. Песня называется «Старый актер». Угли бывают в печи, теплится нота свечи, нежен гитары стан, горе граненый стакан. Старый грустит актер с вечностью, вечен спор. Сердце забытая боль, жизнь его главная роль. Позабытый куплет старых афиш, укор. Сколько минуло лет с тех пор. В памяти юный вздор, тени, разлук и встреч. Сколько погасло свеч с тех пор. В памяти юный вздор, тени, разлук и встреч. Сколько погасло свеч с тех пор. Еще не отыгран финал, еще рукоплещет зал. Девчонка в последнем ряду тобой поверяет судьбу. И знать ей не надо о том, что будет с тобой потом, что угли остынут в печи, отплачет гитара в ночи. Позабытый куплет старых афиш, гор. Сколько минуло лет с тех пор. В памяти юный вздор, тени, разлук и встреч. Сколько погасло свеч с тех пор. В памяти юный вздор, тени, разлук и встреч. Сколько погасло свеч с тех пор. Сколько погасло свеч с тех пор. Сколько погасло свеч с тех пор. Лежит бабка на печи и считает кирпичи. В животе уха урчит, для меня с печи ворчит. Как полюбишь, поглупеешь, заболеешь, помудреешь. Добрым счастья не видать, злым на небе не бывать, смелым голову сложить, тихим долго будешь жить. Лишний раз вот помолчи, встретишь старость на печи. Я и так всю ночь молчу и строчу стихи, строчу. Вот давит морозец, за 30 уже, до русского не запугает. Ночной снегопад навалил блан-манже, лопатой сугроб, блан-манже это типа торта такого, лопатой сугроб разгребает. Сидеть бы в тепле, ну и дом, и гараж, в снегу до бровей, да к тому же опять обещает синоптики аж за 40 на завтра. Вот ужас. Такое припомню лишь при СССР. Какое все врут потепление. Дави, Дед Мороз, остановишь теперь китайское к нам наступление. Мелькает лопата, все меньше сугроб.
А что у соседа безделье? Не зная за ним без работы он чтоб хоть день. Видно, лечит похмелье? Да нет, вон бежит. Оттопырил карман, народный портвейн 33-й. Приветствует издали мой ветеран, ядреный строкой между метей. Здорово, Алексей, что с утра не видать? А чё в холодрыгу и лозить? Дала вот старушка, кудрит твою мать, несут для сугрева мороза. Сходил, подогрелся, и вместе пыхтим. Пошла веселее работа, и кажется, вроде мороз не ахти, и телу приятно ломота. Но вот, наконец, одолев снеговал, дышу, опершись на лопату. Россия, 2009, Урал, зима рядового формата. Кукуй, кукушка, подголосок лета, из чрева рощи мне вещай года, волнуя кровь уставшего поэта, не весь зачем забредшего сюда. Кукуй, кукуй, нехитрая певица, не оставляй гадания на потом, пророчь медаль, пернатая блудница, ври безоглядно над чужим гнездом. Кукуй себе, пока июнь беспечный дарует нам чарующий обман зеленых глаз березы подвенечной, небес бездонных голубой проран, где ходит коршун, не по нашей душе, надеемся мы оба, и глядит на отчий лоскут азиатской суши, раскрашенный июнем малахит. Кукуй, кукушка, на изломе лета тревожным счетом душу береги, приму его за чистую монету, поверю я, что жизнь вся впереди. Свернем с шоссе привычно влево, межою 1,5 версты, и вот поверженное древо в обрыв, прибрежные кусты, столетних сосен шум приветный, реки чуть слышный переплеск, и неумолчный, несусветный, пернатый скрипок арабеск. Небесный распахнулся полог, открылось солнышко анфас, и долгий солнечный проселок разрезал облачный атлас. Ветрами теплыми причесом глядится в синь заречный край, на светлом полотенце плеса разломан яро каравай, на нем сверкающей солонкой стоит залитым светом храм, как будто озорной челдонкой хлеб-соль подносит лето нам. Мы завтраком траву нарядим, нам право есть что осушить, и ощущаем где-то рядом место рождения души. Мы говорим, поем и плачем, и под гитарный перезвон нас осеняет. Жить иначе, уж завтра начинать резон. И просим жизни Христа ради, нам жить не терпится спешить. И зарождается в тетради стихописание души.